Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мы у воды и, естественно, сейчас будут ответы на вопросы, касающиеся поливов. И я их скомпоновала, собрала вот на такой листик. Ну а сейчас я их просто буду констатировать, и по плану этому ваших вопросов я буду отвечать. Итак, первое правило, хотя я бы назвала все эти правила, правило поливов – это всегда полив в благоприятные дни. Они всегда у нас, эти календари поливов, есть на канале, на каждый месяц, наперед, так что можно спланировать, заранее подготовиться и провести именно в благоприятные дни. Это очень важно. Вы мне пишете, а что делать, если после дождя в неблагоприятные дни делать с растениями? Дождь же тоже поливает. Ну, во-первых, чаще всего хороший дождь, эти капельки падают и с кислородом тоже это захватывают, и, естественно, растение не лишено дыхания. Но мы сразу же с Александром Федоровичем после дождя, это ливень или просто дождь, берем грабельки, берем сапки и выходим в огород, даем воздух корням, потому что самое страшное в это время для корней – это закупоривание вот этой почвы верхней коркой и, естественно, отсутствие дыхания. И корни начинают гнить. Это самые-самые сложные периоды. Далее, второй пункт – это правило поливов рассады. Я уже как-то рассказывала, если есть необходимость, могу повторить. Правило 3 поливов для рассады. Для того, чтобы весь ком, вся земля в горшочке или в любой емкости промочилась основательно, а не убежала вниз горшочка и не полила так, как надо, не увлажнила весь ком. Поэтому в жару сейчас, когда жарко, многие выращивают цветы в кашпо, та же рассада, затеняйте, чтобы не было так жарко. Далее используйте памперсы. Мы уже показали вам сегодня утром, как можно обеспечить водой нужным количеством. И, кстати, в памперсах растения, когда неблагоприятное время, они не берут воду. Но зато, когда им нужно будет, они сразу же возьмут нужное количество воды. Следующий момент, 3 пункт, но я бы его назвала тоже первым, температура воды. Температура воды всегда должна быть соответствовать температуре воздуха, где находится то ли рассада, то ли растение. Вот мы стоим у этого места водоема, где у нас всегда набрана летом вода, и здесь вода в течение дня нагревается хорошо. И затем, вот следующий пункт, 4 пункт, это время полива. Самое эффективное время полива – это вечер. Теплая вода, растение уже от жары, оно целый день сопротивлялось этим температурам, различным неблагоприятным условиям, и сейчас оно отдыхает. И в это время очень хорошо выпить водички. Ну, сами с собой просто, когда вам жарко, когда вы что-то делаете, вы хотите выпить воды, и вы садитесь и пьете воду с удовольствием. Это уже время вечернее, но мы, конечно, где-то находим хорошее место благоприятное и этим занимаемся. Принимаем воду. Вода очень важна для растений. Далее, садовые растения. Очень важно садовые растения. Нужно проверять влажность почвы. Вот скажите мне, что у нас ливни прошли, но осадки в дни стихии огня и воздуха землей просто не принимаются. Тем более сейчас очень популярны у природы ливни. Они быстро выпали, смылись в одно место, и там вот в том месте влага есть, а в саду под корнями копаешь, там сухо. Поэтому раз в жару, раз в неделю, раз в 10 дней обязательно основательно полить все садовые растения нужно. Но это снова же нужно делать в благоприятные дни. У нас снова же и летом всегда круглый год даются вот эти календари поливов. Мы его испытали, и наши зрители, читатели, участники групп социальных тоже это испытали, и все это прекрасно работает, и растения здоровые. Ну и правило еще очень важное, правило полива с подкормкой. Многие в сухую землю размешали с водой и залили любое удобрение. Не имеет значения, это органическое зеленое или же это удобрение, связанное с химией, то есть минеральные какие-то удобрения. Нельзя так делать. Сначала увлажняем почву, а затем
мы обязательно уже добавляем с подкормкой, второй полив делаем. Должна быть влажная почва, тогда корни смогут нормально принять эти удобрения, все питательные вещества и, естественно, ими воспользоваться. Ну и сразу же отвечаю еще на один вопрос. Это вопрос связан с днями, когда нельзя поливать. Вот смотрите, что можно еще сделать. Вот растения, говорят мне, вот сейчас вот близнецы погибают. Что делать? Смотрите, один из примеров, под корни не поливаем. Просто-напросто берете и вот таким образом чуть-чуть увлажняете листья. Листья, что получается? Здесь очень быстро вода поднимается, а корни не загнивают. Просто-напросто вода испаряется с листиков, но за этот короткий период какая-то часть дает вот эту влагу растению. Поэтому не поливаем под корень, а можем воспользоваться, но не так, чтобы это текло с листиков, ни в коем случае. И это не в теплице, не в дневное время, а это нужно делать только вечернее, потому что вот эти капельки тоже через них солнце может испортить нам листики. Ну вот такая важная тема поливов. Она очень актуальна сейчас, и этим летом будет очень актуально. И капельное орошение, и просто полив с ведра, с лейки. Все это должно проводиться в благоприятные периоды для растений. Раиса Горяченко и Александр Волик подготовили ответы на ваши вопросы по поводу поливов. Будут вопросы, пишите, будем дальше разбирать и помогать вам для того, чтобы у вас обязательно был хороший урожай, и вы были обеспечены в 2021 году, зимой 2021 и 2022 годов продуктами питания, и чтобы у вас всегда было хорошее настроение. Крепкого здоровья, отличного настроения и здоровых растений вам. До новых встреч в новых видео.